Здравствуйте, мои дорогие любимые подписчики и гости канала, те, кто, быть может, совершенно случайно оказались на канале Таро Немо. Таро расклад. Знаки судьбы. 3 знака судьбы. Что будет дальше? Давайте с вами узнаем. У нас сегодня 2 колоды. Все же наши расклады мы рассматриваем Таро как инструмент, как помощников наших друзей с позиции позитивной психологии. Вот давайте с позиции позитивной психологии 3 знака судьбы, на что нас обращают наше внимание карты или что нам хотят передать высшие силы. Мы достанем на колоде 78 дверей, и принципиальное значение имеют двери, открытые или закрытые. Вот давайте с вами вместе поразмышляем. Потом мы дополним расклад наш колодой «Колесо года». Вот обе эти колоды, они очень понятны для восприятия. Поэтому я думаю, что наш расклад, мои дорогие, вам будет чем-то полезен. Прислушайтесь к интуиции, устройтесь поудобнее, максимально комфортное какое-то состояние примите для того, чтобы эти знаки судьбы или как подсказки услышать. Ну, знаете, это как немножко абстрагироваться от наших проблем будет важно. Потому что карты всегда подсказывают какой-то альтернативный вариант. А мы ведь часто бываем в своих предубеждениях. Или это не есть плохо. Человек, наверное, склонен к тому, чтобы действовать как по какому-то сценарию. И я должна сказать, наше сознание – великий сценарий или великий шаблон. Итак, первым делом 3 карты, 3 знака судьбы. Что вам хотят передать высшие силы? С чем это, быть может, связано? Может быть, это сферы жизни, в которых вам приведется принимать важные решения. Но мы оставим это на потом чуть-чуть. А сейчас, чтобы вы могли сориентироваться, насколько вам подходит расклад, мы узнаем, кто вы. Что в вашей жизни прямо сейчас. Что вас беспокоит, тревожит. А вы переложите ваши проблемы или какой-то насущный вопрос, то, о чем вы думаете. Вот что вам не дает покоя, мои дорогие. Переложите на метафору карт, как это откликается и вообще, ну, как это сопоставимо с образами карт. Итак, кто же вы? Ух ты. Да вы тот человек надежный, который, если меня, а большинство смотрит именно девочек, неважно какого возраста, все девочки, не мальчики же, правда, в конце концов, мне как-то написали, мне там, ну, сколько-то, не помню, за 60 было, что девочка, да, девочка, ну, а что ж, это, конечно, такая ремарка, как юмор, но ведь это на самом деле так. Так вот, если это касается именно вас, мои дорогие, то вы очень надежный человек. Для вас будет также важен и уют, тепло в доме. Вы стремитесь к тому, чтобы всем, кто рядом с вами, всем, кого вы любите искренне, было хорошо. Может быть, вы даже не думаете о себе, посмотрите «Десятка пентаклей». Кто-то не думает о себе и буквально вкалывает до седьмого пота, вот правда? Когда уже усталость превысила все пределы. Но вас и что-то радует, потому что не просто, да, вот какой-то труд, может быть и монотонный труд, может быть и рутина, мои дорогие, по этой карте проходят именно те люди, которые могут долго находиться в этой рутине. Именно потому что хватает терпения что-то доводить до конца. И по сути ведь это итоговая карта. Поэтому она в себя включает как и то, что где-то в сфере чувств, в плане надежности, искренности, но и желание вот, да, создать вот эту атмосферу, ауру вокруг себя, когда всем комфортно, уютно, хорошо, когда есть достаток в доме, когда и дом соответствует нашим желаниям. И это не просто сами по себе желания. Сели и расслабились, и начали мечтать. Да нет, тут труженики, безусловно, по 10 пентаклей. Но пока мы еще не раскрыли все остальные карты, что хотят сказать, что вы стремитесь к семье. Даже если меня сейчас смотрят те, кто без пары, это ж не означает ничего, что вот первая карта, нам буквально тут семья прорисована, ну пара как минимум, да. Это ваши стремления, это вы об этом мечтаете.
вы пытаетесь, ну, так как вы это понимаете, может быть, отстроить свое благополучие, да, или занимаетесь сейчас вопросами дома. Может быть, и есть партнерские какие-то отношения в плане личной жизни, но это пока, видимо, желание. Сейчас вот мы посмотрим, что дальше. Но хочется именно себя окружить как и теплом, уютом, благополучием, и одновременно видеть хочется точно таких же надежных людей, как и вы сами. Может быть, еще и вопросы работы, вопросы денег, но вы все время помогаете, это точно. Вот тут проходят те люди, которые, может быть, о себе забыли, а помнят обо всех других. Ладно, давайте посмотрим, что еще будет полнее. Вообще волшебно. Вы знаете, у вас сейчас, тем не менее, должна сказать, судьбоносный период в плане именно отстроить свое благополучие. Вам высшие силы помогают, я вам смело говорю по этим картам. Здесь можно какую-то стратегию финансовую менять. Но так вы не будете вот что-то ломать. Говорят, ломать не строить. Ну, иногда так бывает. Хочется все снести подчистую, да, а потом как с чистого листа начать. Иногда хочется, иногда жизнь заставляет. Но вы более вдумчиво подходите, да. Вы не будете ломать то, что еще работает. И даже это пусть касается отношений. Все же нам две карты вот конкретно в этой колоде. Семья прорисована. Правда, стремление к семье. И даже если вы сейчас один или одна, мои дорогие мужчины, это тоже где-то будет вас касаться, но, может быть, это вы, как желание создать семью. Даже если вы один, вы можете сейчас наиболее остро чувствовать, мне не хватает не просто женщины, да, или девушки, или как партнера мы говорим. Да нет, не партнера. Тут нужен единомышленник, который чувствует вас всем сердцем, всей душой. Именно вы понимаете, что ну, не совсем я хочу той жизни, когда, ну, может быть, и желается такое, да, как продемонстрировать свой статус там и прочее, и богатый, уютный дом, мы все этого хотим. Но все же, в этой колоде все же нам карты говорят о том, что была любовь. В основе всего лежала не меркантильность, все-таки нет, или как какой-то достаток, а когда всем хорошо, когда нет каких-то недопониманий, а если они есть, то мелкие, и они быстро решаемы, потому что все настроены на то, чтобы в доме было уютно, светло, радостно, а не было каких-то конфронтаций. Но я должна также сказать, у вас как знаки судьбы, пусть мы знаки достали 3 карты, еще пока их не открыли, то по этим картам вы стремитесь все-таки не просто на словах, а вы именно на деле что-то пытаетесь сделать. Если мы говорим, все же 2 карты финансового больше порядка, хоть нам и тут показаны семьи, да, но тем не менее, ну, наверное, деньги – это один из способов взаимодействия с миром. Может быть, и есть планы. Может быть, и есть планы по части, кстати, жилья и переезда. Напрямую не говорят, но обустройство жизни, обустройство дома, финансовая стабильность, надежные люди. Вот 2 карты об одном, где-то то, что мы называем благополучие, нам и говорят. Для вас это очень важно. Причем не просто так на словах, повторяюсь, а так, чтобы это еще было оформлено все по закону. Так, чтобы была подушка безопасности и еще и одновременно прописанная буквально в документах. Может быть, это вы сейчас, мои дорогие, занимаетесь, неважно, кто смотрит, непосредственно решением жилищных вопросов. Тут, конечно, у каждого свое. Кто-то планирует переезд, и, может быть, далеко, значит, ищет информацию, каким образом это сделать, просчитывает еще и материальную сторону, денежную, финансовую, не без этого. Кто-то, может быть, и делает ремонт. Но, значит, вот так вот, чтобы были согласования, ряд согласований проведенных. Или какие-то документы, чтобы они были составлены, подписаны грамотно. И вами все перепроверено. Вы понимаете, что как вот мера ответственности, да, есть. Может быть, и на вас лежит, вы очень ответственный человек. Вот нам, посмотрите, нам показывают человека, который, да, о таком друге, не говоря о том, что возлюбленный или возлюбленная, можно только мечтать, ведь на самом деле мы все к этому стремимся. Может быть, и вы смотрите, вы человек семейный, но раз выпадает аркан правосудия, тут все должно быть по справедливости, поэтому где-то вопрос справедливости вас напрямую касается, и у кого-то. Это будет означать, что прежде
Что-то было, может быть, не очень справедливо, и вы теперь пытаетесь исправить. Я точно так же могу допустить, что вы, возможно, и уже оставили какой-то вопрос, пытались его решить. И, может быть, попыток было много, в итоге махнули рукой. Или вы себя, ну не то что махнули рукой, это так звучит более легко как-то, да? А тут ведь обратная ситуация, это только на словах махнул рукой, а на самом деле страдал, страдал, потом в конце концов себя как будто обесточил или устал от постоянного преодоления каких-то препонов, условностей, ну или какой-то абракадабры такой, да? И пусть даже не то, что вы сдались, а поняли, что, ну, сколько бы я тут чего не предпринимала, каких-то усилий, или сколько бы я тут не создавал что-то, ну, вот уперлась, может быть, в какую-то стену решения вопроса, и вы поняли, могли даже прийти к этому выводу: нет справедливости. Вот я к чему веду. Но так тогда теперь вам какая-то часть, тех прежних вопросов, скорее всего, может возвращаться. Причем совсем не в тех формах, как вы этого предполагали. Я вот это допускаю, потому что тут ведь как аукнется, так и откликнется. И это закон кармы, в первую очередь, карта говорит. Или закон судьбы. Мы очень правильно с вами делаем расклад. Вот мы посмотрим, что ж там за знаки судьбы. То есть у вас явно есть какой-то вопрос, который на грани справедливости. Или конкретно, может быть, в суде проходят какие-то заседания. Или идут, возможно, и прения по вашему жилью или по вашей личной жизни, может быть, и по детям. Вот посмотрите, правда, тут такое тоже может быть. И будут возвращать вам еще какие-то вопросы, которые вы предпринимали к решению прежде, но, видимо, до конца вы так и не решили их. Вот теперь это откликается. Я точно так же могу допустить, что у кого-то человек откликается. Может быть, тот человек у кого-то, как прежний супруг или супруга, или тот человек, которым, ну, долгое время вы либо проживали вместе, либо была какая-то долгая дружба, были контакты, вы знакомы, даже неважно. Может быть, это люди в возрасте. Я знаю, что меня много смотрят таких людей. И пусть когда-то у вас в молодости, много лет назад была, допустим, и семья, понятно, уже и дети, может быть, и дети взрослые, и у человека какого-то вы, может быть, пытались построить семью. Но что-то пошло не так. От чего это зависит, пока сказать очень сложно. Но, наверное, это и не важно, потому что вы тоже когда-то могли разувериться в человеке или законы, может быть, вам что-то препятствовали осуществить. Тут у каждого свое. Так вот, именно теперь, как по закону судьбы, по закону кармы, то, что принадлежит вам, не заберет никто. Это может возвращаться. И для вас это тоже неожиданно. Точно. Та ситуация, которая была зависшей долгий период времени, ну, долгий тут у каждого свое. По сути дела, несколько месяцев, так, если мы в рамках истории, да, смотрим с вами, что это, да, одно мгновение. А для каждого из нас даже месяц, два, какой-то паузы, затишье, может быть, даже недель, когда вообще мы не понимаем, как это вот на это реагировать, на эту паузу, или почему вдруг какой-то случился ступор или стоп, остановка, и это было невозможно объяснить. Но вот теперь как будто начинает развиваться та ситуация, вот это, наверное, основное по нашему сегодняшнему раскладу, когда раньше уже были договоренности, были стремления, да и вы-то люди надежные такие, но по независящим от вас причинам, либо это с законом конкретно, либо, может быть, и с чиновниками, такое, к сожалению, тоже бывает. Вот сталкиваемся мы или сводит нас, как будто тоже, кстати, судьба с людьми, которые, ну, может быть, и призваны решать наши вопросы. Они не решают. Ведь все решают люди, да? И если мы говорим даже о каких-то организациях, инстанциях, ну, пришли мы к чиновнику, ну и что? А у него плохое настроение. И, может быть, там у него самого там, или у нее, да, смотря кто там в лице кого, мужчины, женщины. Там свои какие-то нерешенные проблемы.
И абстрагироваться человек не может. Ему хочется, ну, как будто мстить. Я не могу это сказать, вам-то понятно. То есть мы приходим на прием, ну, за что нам мстить? Но все же согласитесь, все решают люди. И то состояние души, даже лица официального, когда мы входим в его кабинет, к примеру, будет обозначать, что есть люди, которые умеют абстрагироваться от своего настроения банально, а иногда мы сталкиваемся с тем, что и поэтому мы и не можем объяснить, почему нам отказывают, или словно нам перчатку, когда на какую-то словесную дуэль в пустоту вызывает. Такое ведь тоже есть. И мы, кстати, где-то на волне эмоций тоже могли, да, попасть вот в эту ловушку, а потом думали, ну что за белиберда получилась? Тут явно была какая-то остановка, была пауза, перекладывайте на себя. Но вот теперь, видимо, либо люди возвращаются, либо вам все-таки действительно это ваше. Давайте еще достанем один ряд. Причем период это длился, мне кажется, достаточно долго все равно. Итак, что о вас? Ну вот сейчас действительно, мои дорогие, у кого касается инстанции, у кого чиновников, у кого документов, у кого суда или судов каких-то разбирательств, но это личная жизнь, дом, семья, вот точно. И по судьбе. Туз жезлов — это может быть как вы уже получили какое-то известие, может быть, вы сами что-то инициировали, или так сложились обстоятельства, мои дорогие. Потому что туз жезлов — это тоже элемент судьбоносности. В каком плане? У вас, может быть, вы теперь переживаете, поэтому смотрите расклад. Вы не знаете, почему к вам какое-то дело вернулось, или какой-то человек вернулся, или почему вот теперь все заново, или вы даже можете удивляться, надо же, я потянул или потянула словно за одну ниточку, а раскрутился, размотался вообще какой-то клубок событий, который как раз и уходит в прошлое. Вот и такое может быть. Так вот, это могло начинаться с банальной новости или вашего какого-то желания навести порядок или просто согласовать, допустим, какую-то бумагу, задать вопрос какой-то, да, может быть, в инстанции, может быть, вы и переписываетесь. Тут ведь вот переложите на... Тут явно деловой человек, да, который на месте просто так не сидит. Ну, по крайней мере, что-то предпринимает. На удачу вы не рассчитываете, вы скорее на справедливость рассчитываете. И на правильность того, когда вы поступаете по закону, ну и в соответствии такое же отношение к вам. Так вот, туз жезлов делит жизнь на период до и после. Вот у вас сейчас судьбоносный момент. Что еще? Ну, дважды, наверное, трижды уже судьбоносный момент, вы посмотрите. Вот то, что принадлежит вам, это правда не заберет никто. Какие волшебные две карты. Вы, может быть, вы даже и разуверились. Но вот, видимо, если мы говорим правосудие, да, это суды, это пусть чиновники, это где-то люди, а это высший суд, мои дорогие. Это судьба сама по себе. Дорога к свету, так называется эта карта в этой колоде, мне она очень нравится. И посмотрите, вот божественный свет. Это как вот то, что освещает свет. Именно там, где помогают нам ангелы. Или даже если какая-то тема, человек вам возвращается сейчас, для чего-то вам это нужно. Все не происходит, ну, просто так. И особенно наш вот нынешний период, кто смотрит и открыл это видео именно конец, последние месяцы 2025 года, судьбоносность в том, что тут, как и люди, даже если они к нам возвращаются, это не просто так, или какие-то новости к нам приходят, значит, вам нужно постоянно анализировать до конца 2025, для чего вам это нужно, почему какое-то дело вернулось на доработку, почему человек именно или зачем, скорее всего, ну, почему и зачем следом тоже вернулся в мою жизнь. Зачем-то это-то нужно, понимаете? Может быть, мы не поставили какую-то точку, а может быть, и продолжение следует. Нам замысел Творца заранее не разгадать, мои дорогие, поэтому будьте внимательны. Не отказываться от чего-то, понимаете? Если что-то завершается само, просто следуйте как, ну вот на волне судьбы. Вам нужно проскользнуть на этой волне, может быть, и завершить еще ряд дел, куда-то отправиться, что-то прописать, просчитать, оформить ряд документов, с кем-то договориться. То есть
Тут может быть вот именно ситуация из прошлого, она постепенно, шаг за шагом вас тоже где-то подводит к итогу. Но сказать, что мы по этой карте, хоть и значения, не оглядываясь назад, по сути дела, не вспоминай прошлое, но тут, тем не менее, это своего рода развилка. Вот как видите, этот луч света, он делит жизнь на тоже где-то период до и после. Вот после тут уже будет по перемещению вот этих лучей. Ну, я пытаюсь наглядно показать, рассказать, чтобы вы меня поняли. А то, что вообще где-то там за спиной, уже значения не имеет. Но разве что, если к нам кто-то или что-то возвращается. Значит, это вот вы тоже сейчас в том положении, когда это угодно высшим силам. Тут действительно, как подсказки какие-то, ведь это старший аркан. Будьте внимательны, все то, что я говорила, мы можем подумать и сбросить со счетов, что это какая-то ерунда, это какая-то неразбериха. Или сказать «я так не хочу». Знаете, вот так мы иногда бываем безапелляционны, словно наотмашь, а мы ведь не знаем. Нам, может быть, что-то сейчас не нравится или с чем-то мы не согласны. А потом пойдет развиваться цепочка событий, и мы уже в конце или на каком-то там, может быть, пятом-десятом шаге понимаем, а зачем нам вообще нужно было все это. А сразу этого не видим. Вот что-то подобное вам и говорит карта. Тебе еще нужно как будто сколько-то шагов пройти. Но свет божественный вам помогает. Поэтому где-то довериться судьбе. Не пытаться опять же что-то ломать кардинально. Что сейчас у вас? Вот посмотрите, правда? Очень часто четверка жезлов непосредственно вопросы именно дома. И у вас сейчас, скорее всего, вопросы жилья или, может быть, это то, что связано с близкими людьми. Опять же, продолжают нашу тему. И это по правосудию. Вы раньше не могли что-то оформить, осуществить, договориться. Эта карта я ее называю «Праздник после победы». И все то, что я долго говорила до этого времени, эта карта просто подтверждает. Вы правда подводите итоги и уже строите планы на будущее. А может, нам с вами закончить этот расклад? Мне так и хочется сказать. Вот все то, что, мои дорогие мужчины, девочки мои любимые, все то, что я говорила, последняя карта, это вот она описывает, кто вы. И вот все дифирамбы, которые только можно спеть, вот вы такая надежная личность. И вам, как высшие силы, хотят помочь сейчас. Посмотрите, тут ведь действительно даже какой-то вопрос, который не был решен, ну, буквально в суде, в нашем человеческом, то как по каким-то божественным, вселенским законам вам, именно вашим, либо вернется, либо вы сможете это как-то осуществить. Я не говорю, что это будут, повторяюсь, какие-то сугубо ваши желания. Явно, может быть, и какую-то коррекцию нам придется вносить, да, может быть, где-то, ну, условно подвинуться с чем-то и согласиться, быть готовым, в принципе, к компромиссу. Когда такие карты выпадают, по сути дела, компромисс, сама даже карта суд или правосудие. Правосудие тут конкретно баланс, да, нам показывают, дипломатия, договариваться придется. Ну, так и тут-то тоже как бы момент перехода. Может нас внутренне штормить, еще будь здоров как. Потому что мы между прошлым и будущим. Десятка чаш– это, опять же, какие-то итоги вы подводите. Мало что праздник после победы, и жезлы, дела, работа, бизнес, и финансовые вопросы. Но тут конкретно дом. У кого-то может быть переезд, знаете, даже какой. Особенно по этой карте. Когда вы куда-то отправляетесь, в одном месте находитесь, да, а с этого потом места это будет ваше жилище, но, может быть, не на очень продолжительный период, а потом вы еще куда-то отправитесь. Да и нам не говорит эта карта конкретно по датам, по срокам, нет. Но как бы, да, вот как будто перемещение, но через дополнительный пункт, если можно так выразиться. Я надеюсь, вы меня поняли. И если что-то подобное, ну, как-то укладывается в ваши планы или как допустимое в планируемых вами действиях, то эта карта будет говорить, что у вас именно так, как это как-то и получится. Поэтому будьте внимательны. Тут все средства хорошо посмотрите. Тут действительно должна какая-то путаница завершиться. Или в чем была эта остановка, тоже она должна быть вынесена на поверхность, чтобы вы четко понимали, что будет продолжаться, а что просто нужно завершить. И это по закону. Ладно, давайте будем узнавать 3
знака судьбы. Итак, первый знак судьбы. Вот смотрите, король жезлов – это у нас харизматичный лидер. Это тот, который именно как лидерство свое может демонстрировать. Может быть, это такой чиновник, может быть, у кого-то из вас столкновение вот с таким должностным лицом, а у кого-то это личная жизнь, именно как партнерские отношения. И нет закрытых дверей, кстати. Тут вы можете многое решить. Где-то карты говорят, ты вообще-то эту харизматику примеряй на себя, потому что мы с вами говорили, я обмолвилась, вы могли забыть о себе, но помнить о ваших любимых, близких. Вы могли заботиться о близких людях, но забыть о себе. Вот теперь пришло самое время самому прочувствовать энергии харизматичного лидера. С чем это связано? Давайте будем узнавать. Вот смотрите, правда, у кого-то банально все то, что я говорила. Иногда чиновник или тот человек – это руководитель, это тот, который отдает приказы. Или говорят, делай так, а вот так не делай. Сам он не делает ничего. Когда выпадает эта карта, по крайней мере, я понимаю, кто-то может со мной спорить, совершенно бесполезно. Я трактую карты так, как я вижу. Э, Призван человек именно руководить, направлять или отвечать за свои слова, может быть, даже если это чиновник. Вот, кстати, неправильные действия чиновников, я уже говорила, тут аркан правосудия. Вот какая-то правда может восторжествовать. И тогда король жезлов будет характеризовать, что это был какой-то стопор, заминка, закрытый путь. И именно потому, что, ну, вот какое-то лицо так себя повело. Какой-то приказ отдала или как будто, ну, вот распоряжение кто-то отдал, и вы оказались как в ловушке. Да, это не есть совсем ловушка. Нам не говорят, что ты не можешь отсюда выйти, как будто дверь открыта, да, дверца вот этой клетки, но тем не менее, были вы долгое время в рамках каких-то ограничений. Вот теперь настало время как-то изменить ситуацию, и вот эта зависшая какая-то история, она должна разрешиться, да точно. По тузу мечей мы говорим, открыты или закрыты двери. Кстати, дверей нет в первой карте, это как знак судьбы. Вот примеряйте на себя смело вот эти лидерские качества. И если прежде была какая-то история, которая вас как в пространстве между какими-то барьерами, да, шлагбаумами, какими-то вас вот как будто закрыла. И вроде бы и выйти-то можно, но либо боязно, либо непонятно, либо вы уже действительно махнули на что-то рукой или себя уговорили, что сколько тут ни сражайся, это как с ветряными мельницами, не имеет никакого значения. Вы как будто вот по этому лабиринту, мои дорогие, блуждали. И вот теперь выход из лабиринта. Одна новость, одно решение. Вот где-то пересекается с картой туз жезлов. Два туза, туз мечей, туз жезлов. Это волшебные две карты на работу, на решение финансовых вопросов и документы, инстанции, чиновники, все то, что я говорила. Вот такой знак судьбы. Что же будет дальше? Давайте узнаем. Опять же, я об этом говорила, но только в самом начале, говоря, возможно, у вас это решается. Вот теперь первый знак судьбы это подтверждает. Тут действительно опять десятка пентаклей. Вы вступаете в то время, когда ваша сила, она не просто где-то так эфемерна, да, или когда вы о ком-то заботитесь, а в отношении вас нет отклика, или когда вы пытались решить какой-то вопрос, но опять же, все время упирались в какую-то стену. Нет. Тут вы сами из лабиринта выходите. Может быть, вы видите или находите какую-то важную информацию, когда вы можете, наконец, разрешить какой-то вопрос. Или вы найдете, хотя тут больше именно у вас. Вас и, может быть, какого-то конкретного человека, когда нашла коса на камень. Или это может быть и личная жизнь, мои дорогие. И личная жизнь, она тоже, я вот вижу, она, наверное, была связана с домом, ну, или с местом проживания. Тут была какая-то ситуация, когда, может быть, человек себя некрасиво повел. Были обещания, а потом, вот я говорила вскользь, что, может быть, вы планировали, может быть, была длительная дружба, были длительные отношения. И вполне вероятно, вы даже, ну, не оформляли свои отношения, но строили планы. Вот это железно. Тут как одна семья была. А потом все как будто закрылось, закончилось. Может быть, вы долгое время не могли
не поговорить, не увидеться. Но вот так или иначе эта ситуация прояснится. И вы знаете, смело смотрите в будущее, потому что по десятке пентаклей тут действительно есть возможность решить вопросы по части места пребывания, каких-то документов. У кого-то, может быть, вопросы работы, вполне вероятно, да, может быть, смена руководителя, и новая метла по-новому метет. Тут не будет, как прежде, понимаете? Какое-то колесо истории словно разворачивается именно для того, чтобы вы могли что-то осуществить. Вот так это, видимо, в нашей жизни работает. А вот смотрите, как примечательно. Двойка мечей. Ну, может быть, кстати, как знак судьбы тоже. Давайте поясним. Дверей закрытых нет. Нам показана монахиня, которая открыла двери на плач младенца. И среди стужи, луж, вьюги она видит крошечная малышка или малыш лежит в корзинке. И очень удивлена женщина. Она просто обескуражена. И нам ведь показывают и говорят о чем? Как бы подумать немножко, почему именно приняла монашеский постриг эта женщина. Согласитесь, это не бывает просто так. Это не бывает какое-то легкое такое сиюминутное решение. Нет, это чаще всего очень сложный процесс, когда мы не можем изменить что-то в обстоятельствах, или мы сталкиваемся с той преградой равнодушием человеческим или людским каким-то пренебрежением, мои дорогие, когда мы уже разуверились и в людей, и в справедливость, и мы хотим отстраниться от мира. У каждого понятно, что мы не принимаем все подряд монашеский постриг, но подобное состояние оно бывает у каждого в той или иной степени, мере, но пережить это очень тяжело. И кто-то ставит точку и именно отстраняется вот от тех событий нашего мира, которые происходят где-то ежедневно, тебя удивляют, иногда пугают, иногда все переворачивают в твоей жизни с ног на голову. И, скорее всего, эта женщина, изображенная на карте, она возможно, мечтала о теплом уютном доме, о семье, о детях. Но жизнь сложилась по-другому. И вот теперь ей высшие силы возвращают ее мечту. Высшие силы возвращают, а она к этому не готова. Она, в том-то и дело, она удивлена. Она еще даже, может быть, не осознала, что это ее желание исполняется. И мы понимаем, она заберет эту крошку, конечно, к себе в дом. Но вот вопрос, а что она будет делать дальше? Либо отдаст приемным родителям, либо, пройдя еще тысячи препонов, это непросто, оставит малыша себе. Вот у вас какой-то такой вам высшие силы, вот что вам хотят сказать высшие силы, то однозначно, вот как эта карта, я бы сказала, поэтому она так как случайно оказалась, но, наверное, ничто не бывает случайно. Вот вам могут давать такую возможность, а вы можете в таком ступоре быть. Как мне с этим взаимодействовать? Принимать, не принимать. Ну, понятно, в какой-то части вы принимаете. А вот что дальше? Давайте будем с вами раскрывать. А вот, кстати, мне интересно раскрыть вот эту карту. Давайте мы сделаем так. Это как возможность. Это та возможность, которая приходит альтернативным путем, мои дорогие. Это то, чего мы не ждем. У нас получается с вами четвертый знак судьбы, но мы не можем этого изменить. Что будет дальше? Вы не должны, я вижу, от чего-то отказываться. Для вас это действительно, как знаете, может быть и сложно это принимать, потому что мы к этому явно не готовы с учетом этой карты вот такой сложный выбор делать. А вам это посылает пространство, Вселенная, ангелы-хранители, чтобы вы вышли из какого-то, ну, может быть, как заточения. Все же прообраз башни– это тюрьма. Вот где-то это клетка. А может быть, это опять же старший аркан. И всегда есть такое значение по башне, что от попадания молнии она рушится. Есть у меня колода ангелов-хранителей, кто смотрит мои расклады давно. Вот вспомните эту карту. Там как будто ангел берет за руку человека и выводит из этой башни, которая будет через несколько мгновений разрушена от удара молнии. Так вот вы чего-то не видите, а вам уже сейчас высшие силы дают какую-то возможность, и вам важно за это
ухватиться, как минимум не отказаться. Продумайте, вот такой сложный знак судьбы. Мы ведь тут, знаете, с одной стороны говорим, да, тюрьма, а мы ведь к ней привыкли, потому что это стены, потому что это башня. То есть это было или служило нам долгий период времени, ну, может быть, даже и убежищем. Мы уже забыли о том, что это наша тюрьма и ограничения. Мы привыкли, вот как этот человек, который сидит, да, дверцу уже даже вроде как открыли, а не выходит. Я здесь привык, мне здесь все понятно. Вроде как, вроде клетка, а прутья меня тоже защищают. Понимаете, тут очень какой-то у вас будет на повестке вот-вот какой-то очень такой неоднозначный к решению вопрос. Но все же мы не должны от этого отказаться. Хорошо, что будет дальше? Может быть, это за вами кто-то, кстати, наблюдал долгое время. Может быть, и вы наблюдали. По пажу мечей это новости могут прийти. Вам нужно быть осторожными. Вам самому, скорее всего, нужно быть хорошим наблюдателем. Или задать себе вопрос, почему вот мне сейчас Вселенная, пространство дает такой какой-то неоднозначный путь. Стоит ли мне это принимать? Ну, понимаете, пронаблюдать, проанализировать определенно стоит. Или даже если с чем-то вы соглашаетесь, тогда примите эту стратегию как не тактика, а именно стратегия. Сначала все просчитаю, пронаблюдаю, проанализирую, и только потом, как будто, когда вы себе скажете: «Пора, я буду действовать». А так, как будто нужно, может быть, словно находиться в тени. Давайте, что будет дальше. То есть, ну, вам это будет помогать, искусство таких мелких шагов и пристального наблюдения. А дальше нам любовь. Смотрите, пара выпадает. Развитие отношений, возможность договориться или что-то обустроить, понимаете? Вы как будто будете искать место безопасности, кто-то, например, или решать вопросы по части дома. И к этому у вас будут, ну, допустим, какие-то определенные предпосылки или возможности. Вполне вероятно, вы ожидали каких-то других вариантов. Но тут совершенно четко нам показывают, как есть один вариант. И либо мы его принимаем, и при этом будем дальше аккуратны. Тут не прямо сразу, да, да и я по аркану, двойка мечей, я ведь тоже говорила, да, монахиня. Это не просто решиться взять ребенка, да, еще нужно оформить документы. И вообще даже я, откровенно говоря, я даже не представляю, потому что я далека, в общем-то, от таких конкретных вопросов. Ну и вы, я думаю, представляете, как это вообще возможно все отменить. То есть это придется из каких-то чиновников еще проходить, или пусть даже у каждого тут своя какая-то стезя. Но еще много согласования, это точно. Мы можем столкнуться даже, знаете, как с людским мнением. Вот по пажу мечей это именно людское мнение, когда говорят: делай так, вот так вот не принято. То есть какие-то условности, шаблоны, которые навязаны, ну, может быть, тем, что как думают в обществе, или каким-то менталитетом. И вам, тем не менее, нужно вот видеть именно свое-то желание. Это не просто мечта, а ведь тут еще и ваши действия. Может быть, где-то и не навредить. Оно потом все уляжется, но какой-то период времени вам могут возражать. Поэтому и от вас нужно быть, ну, где-то вот, как я вижу, больше вот таким молодым человеком. Нам о нем ничего не рассказывают. И он хорошо, кстати, сложен, но он наблюдает за тем, кто выходит из богатого дома. Может быть, он сам точно так же в такой же дом имеет. Мы этого пока не знаем. Или будет иметь. Но, тем не менее, он хочет остаться незамеченным. Поэтому для вас хитрость будет помогать, мои дорогие. И мудрость. Вот так. Хитрость и мудрость. Ну, вот, наверное, двойка кубков – это всегда баланс, вот как правосудие. Ну, и иногда нам приходится принимать компромисс. Здесь не будет явно какого-то, знаете, такого широкого шоссе, как путь наверх или какой-то путь к счастью. Нет, тут, посмотрите, карта башни и паш мечей. Часто эта карта, когда мы выбираем другое направление. Ну, наверное, другое. Вот судя по вот той истории с монахиней, которую я вам рассказала. Но в конечном итоге это счастье, любовь, взаимопонимание, как минимум один человек, который вас любит, который искренне верит и в вас, и вам желает добра, это точно. Энергообмен идет, понимаете? Как будто пусть это где-то ты мне, я тебе. Мы можем так сказать, да? Но врата-то открыты. И какая-то история, как энергообмен. Тоже, когда из нуля в рогожечку, ничего хорошего. Когда все вы для кого-то, а ваш адрес ничего.
А вот здесь вот, видимо, даже если приходится такой сложный путь пройти, вы просто перекладываете на себя. К чему это можно применить? Вот такую подсказку в виде вот этой истории с монахиней. Какой-то выбор явно у вас присутствует. Ладно, давайте уже третий тогда-то у нас знак судьбы. Ну вот посмотрите, да, наверное, так надо было по замыслу Творца, чтобы на дне колоды оказалась двойка мечей. Мы с вами разобрали эту ситуацию, и мы говорим, уже подошли к этому. Двойка кубков, а тут следом туз кубков. Это вот единение, объединение, радость, любовь, счастье. Вот видите, как рождение чего-то нового. Здесь буквально рождение ребенка. Поэтому это где-то вопросы семьи, вопросы пары, вопросы благополучия. Самое главное, даже если мы переложим на документы, на какие-то вполне материальные, хотя кубки – это больше эмоции, это ощущения, но это значит, радость у вас будет такая, что у вас что-то получится осуществить даже в документах. Давайте тогда это у нас будет уже четвертый знак судьбы. Да вы маг-волшебник, смотрите, у вас выпадает еще один туз жезлов. И мне все-таки хочется спросить, так что же будет дальше? Вот, кстати, посмотрите, двери закрыты, да, мы говорили с вами, дверь открыта или закрыта. Вот купель это, по сути дела, как окно Вселенной, мои дорогие, да, и рождение нового. Нет, тут ничего закрытого, тут как будто трое, тут и договоренности. Мы можем переложить отчасти, когда мы какие-то важные документы подписываем, может быть, у кого-то вплоть до венчания, вот, кстати. Бывает ведь такое в парах, когда даже люди развелись, живут какое-то время порознь, а потом понимают, насколько они друг другу важны, сходятся вновь и венчаются. Вот правда, у меня в моей жизни не единожды есть такой пример. Вот так, мои дорогие. То есть жизнь, наверное, прожить действительно не поле перейти. Поэтому, как минимум, никогда не говори никогда. Тут все может быть. И вот по тузу жезлов это вы, как вот этот маг, от ваших пассов рук, волшебных слов, кодового слова раскроются эти двери. Но ситуация между прошлым и будущим, тут действительно это знак судьбы. Итак, между прошлым и будущим. Так что же будет дальше, мои дорогие? Ну вот, наверное, как эта башня. Смотрите, будь готов к неожиданностям. Нам по пятерке кубков говорят, как будто будет ситуация, когда тебе нужно прыгать. Тебе придется, по сути дела, это, конечно, аллегория. Но нам показана девушка, которая кричит, зовет на помощь. Мы-то так вот, если беспристрастно, без эмоций посмотрим со стороны, хочется сказать, ты что там кричишь? Ты уже давай как-то прыгай, а то упустишь время, правда? А она боится, потому что она не прыгала никогда. И мы с вами, в общем-то, видим, что не так уж и высоко. Ну, подумаешь, там, шишек бы набила, ну, ногу даже подвернула. Ну, что, жива осталась, правда? Ну, а ей страшновато, жутковато. А огонь, тем не менее, подбирается ко второму этажу. Вот по этой карте мы должны сделать что-то такое, к чему мы не привыкли, что для нас в первый раз. И никто не придет на помощь. Вот какое-то важное решение вам нужно принимать и не упустить время. Давайте, что будет дальше. Поэтому к этому будьте готовы. Но, видимо, это, знаете как, хочется сказать, рождение Венеры, да? Но я не шучу отчасти, потому что императрица – это как раз по Венере. И Венера – это у нас любовь, семья, счастье, радость, благополучие и деньги. Это все по Венере. И у нас аркан императрица. Но, видимо, мы же не рождаемся буквально, да, вот такими статусными, хотя такое бывает, почему нет? Но тоже, видимо, не все так просто. Можно родиться статусным человеком. Я имею в виду в какой-то богатой семье обеспеченной, да, или у известных родителей. Но мы точно так же знаем, что у известных родителей, ну, иногда, как вот говорят, природа, ну, словно отдыхает. И дети не всегда, хоть они и наделены талантами, и едва ли не меньшими, а большими, наоборот, чем родители. Но в результате как-то человек, родители-то часто добивались всего сами, а человек более инертен, потому что оно уже все, в общем-то, готово, ему не нужно преодолевать какие-то сложности. В сложностях у нас всегда закаляется характер.
и их избегать не нужно. Вот и тут становление императрицы. Вообще это ваш и статус поменяется. У кого-то действительно личная история поменяется. Может быть и венчание, и бракосочетание, может быть и оформление и решение какого-то жилищного вопроса. У кого-то из вас переезд далеко. Мне даже сложно, вот что будет дальше. Но вам-то решиться на это надо. Очень похоже, что будет дальше, как вот этот вот аркан, двойка, давайте так, мечей. Как будто вот нам еще пройти какую-то историю совершенно необходимо. И если туз жезлов делить на период до и после, да, мы говорим, а дальше у нас идет как суд, 20-й старший аркан между прошлым и будущим, но это дорога к свету, и праздник после победы. Тут, понимаете, есть и явно взаимодействие с конкретными людьми, те, кто вас любят, ваш статус, опять же, вопросы дома, вашего благополучия. Да, это вы помогаете, но уже в другом, может быть, статусе. Но вот к чему все идет? Да ваша жизнь. И через статус меняется, и, может быть, отчасти все то, что для вас важно. И финансы, и работа. Вы как-то можете соединить в один красивый узор. Что будет дальше? Возможности пытаются войти в вашу жизнь, мои дорогие. Я дальше больше карт не тяну. Посмотрите, какой у нас волшебный прогноз. И это знаки судьбы. Вот те, кто смотрит этот расклад, те, кто досмотрел до конца, это правда случится в вашей жизни. Нам ведь не сказала ни одна карта вот так по-честному, что это вот как манна нам упала, да, в руки. Придется еще, да, вот и самому тут и наблюдать, и действовать, и ряд вопросов сложных решать. Может быть, и делать как раз то, что мы делаем впервые, и страшно. Вот если вам когда-то будет страшно, вспомните наш расклад. И тогда, знаете, так холодным умом подскажите себе: ну, правильно, мне страшно просто потому, что это я делаю первый раз. И вот осознание вот просто этого, что сознание – это шаблон, это сила привычки, а когда мы первый раз должны сделать то, к чему мы не готовы и никогда прежде не делали, нам всегда страшно. Но жить в страхе, страх искажает реальность и сковывает сердце. А вам как будто карты специально показали, какие у вас возможности. Удивительный расклад. Я часто делаю расклады, правда, каждый день на разных своих каналах. Но поверьте, когда такое сочетание карт, это достаточно редко. Спасибо, что смотрите мои видео. Благодарю за ваши комментарии. Искренне, честные, когда вы, ну вот то, что в вашей жизни, в вашей судьбе происходит, я все читаю. Пусть не всегда ответила, но поверьте, все внимательно читаю. И благодарю вас за это. Вы мое вдохновение. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.